Сейчас просто вам хотим показать практику. Это вхождение в трансовом состоянии, сходить на родовой костер и пообщаться с предками. Суть заключается транса в том, что он, тело физическое, полностью расслабится и уйдет в трансовое состояние. Уходи глубже, еще глубже. Вот теперь идти в облако света. Сейчас облако света тебя поднимет немножко. Выше. Ты живешь в облаке света. Находишься в нем. Вот пошел маленький подъем. Слышишь меня? Еще выше поднимаешься в облаке света. Вибрация маленькая растут, выравниваются энергопотоки в физическом теле. И сознание поднимается выше. Сейчас тебе подойдут твои предки. Возьмут тебя за руку и поведут тебя на родовой костер. Они тебя уже ведут. И ты чувствуешь родовой костер. Видишь предков. И все вокруг костра. Сейчас тебя подведут к старшему костру. Ты же не слышишь, что тебе говорят предки. Ты же не включена это. Ты их должен видеть. Инициация, что это нет. Ты попроси. Видишь, мы тебя поставили родовой костер, почистили тем самым тебя. Ну, сейчас, пока Сережа общается с предками, я случайно посмотрел его в прошлой жизни. Кое-что увидел в жизни его души. Ну, довольно интересно. Это по ему думаю в будущем.
посмотрим. Держись. Вот будет через неделю, через 2 недели. Это получится. Ну, по сути, возвращайся обратно по выдаче предков и возвращайся в облако света. Ну, по сути, это вот такая вот небольшая инициация. Раз сознание сходило к предкам, пообщалось с ними, насколько это возможно было, потому что пока не сделать эти инициации. Ну, думаю, в будущем он увидел путь, увидел, куда можно ходить, как ходить, и уже в будущем будет сам ходить и общаться с предками. Вот